Всем привет! Сегодня мы пришли на водопад. Сегодня мы пришли на водопады. Который называется Коршунок. Пойдемте? Пойдемте уже исследовать этот парк. Вода, наверное. Это как мы ходили посмотреть туда. Пойдемте намного ближе, водопад и увидим. Я туда хочу. Но водопад тут, там. Ну что, после водопада? Туда страшно, там холодно. Тихо, да, мам? Там фу, мам. Тут еще водопад. И все. Вот, смотрите, пойдем. Вот видите. Здравствуйте. Давай. Привет. Так. Долго всем показывать. Это мне нравится.